Привет, ребят, я на другой точке чекпоинта, могу вам показать ее. Да. Тут мои друзья Андрюха и Тоня с моего родного города. Как бы Илюха с нами до сих пор. Спасибо, брат. Я понял тебя. Это шутка. Я знаю. Подписчик написал, говорит, я с Хмельницкого есть тачка, если что, могу что-то придумать, типа, надо подкинуть. Мы хотели ехать в Хмельницкий сам сразу, типа, потому что там Тимур хотели повисеть еще, немножко в Хмельницком, а потом поехать к тебе. Но так как большая пробка, большая вся пробка в Хмельницкий, мы подумали, что ладно, едем сразу к тебе, потому что к тебе без пробок, ну, по такой дороге, конечно. По той дороге. Дальше побачишь. И мы написали им, они приехали за нами, провезли нас, ну, долго, много километров, да? Километров 60-70 где-то примерно. Просто в жопу мира. К друзьям. Да, не буду говорить где, но тут, короче, ничего нет вообще. Вот тут вокруг просто поле, просто собака вчера курей кушала тут. Да, И не рассказали. доедал. Да. Мы ехали сквозь города, стоят типы, проверяли. Ну, кстати, нам подъехали ребята, проверили на нас, типа, с ленточками, говорят, что там, как там, а ну, фотографии покажите в галерее. Ну, мало ли мы тут фоткаем, типа, что-то жесткое, типа. Я такой, да ничего, нет. Я подумал, боже, хорошо, ни с кем из девчонок не общаюсь Видишь, сейчас. что они поснимали все даже, типа, названия. Да, так мы названия, поворот да. потеряли, нету этих... Да, всі знаки Да, поснимали. ограничители поснимали. Всі обозначители, щоб тяжче було. С Вадей все в порядке, мы с ним общались буквально сегодня. Все хорошо с Вадимом, все нормально, все, он в безопасности, все классно. Приехали типы с повязками, оборона, теробороны, да, проверили фотки. Я подумал, хорошо, что я ни с кем не общаюсь сейчас, девчонок в таком плане. Вдруг я там Пенни сфоткал бы, они проверят, и там эта тема, они такие, nice dick, да, типа. Я такой... На выход. Ну, на выход, это твой, или ты хранишь вражеские фотки, да, какие-то? А ну, снимай, показывай, типа. Ну, типа, проверили фотки, там ничего не было. Посмотрели, такие, ладно. И отпустили, и мы поехали дальше. Стоят блокпосты, проверяют, все прикольно, классно. Дезертиров ловят, это очень круто. Видно, как народ сплоченный, куча людей сплотилась. Не буду говорить, где стоят блокпосты, чтобы, не дай бог, чтобы я не рассекретил, точнее, место их нахождения, чтобы их потом не обижали. Ну, типа, я стараюсь выбирать слова, потому что очень много людей смотрит с Украины. Но и тут начинается тоже сирена, какой-то жесткий громкоговоритель, прям сирена заканчивается, рассказывают, что надо прятаться в бункер, надо, тут тоже что-то, я такой, ну, как тут может что-то быть, если, типа, мы в такой жопе, ну, вряд ли сюда что-то прилетит, но все равно, типа, уже очковые люди вижу немножко так. На стреме они тоже первый раз слышат. Что с Михалиной? С Михалиной все в порядке, я пытаюсь связываться со всеми каждый день. Типа, она там сторис выкладывает, телео постит, книжечку читает. Я видел новости в Киеве, там, конечно, жестко. Говорят, весь Киев перекрыли, если я не ошибаюсь. Новости читаю каждый день, смотрю, там что-то вижу переговоры. Надеюсь, они переведут эти переговоры. Вижу слитые аудиосообщения военных, которые переговариваются. Даже сейчас, я вот пока кушал, у меня 112 новостей. 112 новостей просто с одной этой. Я видел, что Камик сегодня стримил, я не смотрел стрим, потому что мы в дороге были. Чувствую себя нормально. Сказал родителям, что завтра буду уже дома. В Киеве. Внимание, враг готовится, спасибо, массовый артобстрел с Чугуевского и Белогородского направления по всем жилым кварталам. Просим всех находиться в укрытии. Это в Харькове такое? Нет, это с Харькова, из Белгорода, прикинь, будут стрелять. В Харьков? В Киев. Киев? Это вот просят всех, потому что с Белгорода уже вылетают. Так что, ребята, оставайтесь в укрытиях, не выходите. Сидите дома. Лучше в укрытии сразу, в подвалах уже сидите, потому что, мне кажется, обстановка накаляется. Я не пытаюсь нагнать панику, ни в коем случае. Все будет нормально. Ну да, говорили, что типа возьмут Киев за 3 дня, за 2 дня. Ага, Там так и рассчитывали. В Америке говорят, даем 72 часа на Киев. Я только смотрю новости, как... Вот новость, не новость, как эти колонны горят все, типа, Да, защищают. Конечно, к папе. Но тут главное, чтобы ракетку кое-кто не запустил. Но я надеюсь, такого не дойдет. Типа, такого не будет, потому что это, ну, это жестко. Такого не будет. Я, короче, у них съел миску борща, миску гречки, 2 Мою ногу. индючки, 2 индючих ноги, все огурцы и еще 3 сырника на лесника. Так что я себе наелся. Мало ли, сейчас мы будем ехать на машине, что-то случится, нам придется идти по лесу. Я сытый. Житомир. Житомир, бам. Небо с... Сейчас все красное стало, да? Я надеюсь, не будет никакого ядерного оружия, пацаны. Он даже в своем бункере не прячется, если он выпустит на Украину ядерное оружие. Да не надо нагнетать этого дерьма, все будет Согласен. нормально. А то пацаны сидят, все будет хорошо, ребят, не переживайте. А вас тут ничего не свистело, не летало ни разу, да? Вы ничего не Не, чули? вообще, кроме сирены ничего.
Это хорошо. Ну и граммофон. Лукашенко это еще такой веселый типчик. Тип говорит, да не, мы вообще, типа, мы вообще ничего не делаем. Да, а войска как? Подземным трубам как-то Ну зашли? да. Тоже сидит. Ёб сюда бы вот так в Киев посидеть или в Харьков куда-то. Ну, ту хату там, где мы сидели. Да, вот так пролетит пару раз, и его усы Вместе с этими, блядь, ракетами. просто улетят от страха сразу. Просто, ну, как можно включать дурачка и говорить, да нет, а мы просто, типа, к нам бегут люди, мы их просто лечим, мы ничего не предоставляем. Тысячи видео, как по его земле едет боевая техника. Посмотри, что просто это тип. Я без звука это сделал. Ты же что, не знаешь, Ну, что ты они же там ти- рассказывают? Откуда я знаю, что такое? Что он камнем в технику бросает? Он трактором едет на танк. И его танк давит. И он борется с танком. Смотри, он трактор на танке едет. Трактор, понял, они типа друг друга гонят, а это камни бросают там. У нас люди не такие заряженные, я в шоке. Просто танком едет на... Ой, танком. Трактором на танк едет. На чем я остановился? Насчет Дианы. Она типа девушка, и ей сложно в целом. Тем более в такое время, и я просто вижу ее лицо и вот эти звуки. Как будто Да, дождь идет. жестко, конечно. Очень как бы грустно осознавать то, что она сейчас находится в таком положении. Да надо было бы тоже уехать. Девушкам очень сложно, как минимум. Ну Опять сирена. Почему тут так часто сирены? Слушай, это, наверное, первый раз здесь так часто? да. Да. Тут все спокойно было, пока ты не приехал. А я что? У нас, походу, это маячок в сраке. Ты что застыл? Нами не Тебе это не очкуй. страшно? Ты кошка, ты даже не выкупаешь. Как раз наоборот. Они Да, у них больше- почти них что вибрации чувствуют. жесткие чувствуют. Ну, а точно не ушки Не жесткие. ушки, у них детекторы. Я надеюсь, мародеры тут не ходят. Тут стики мужики в сельник сидят. Мы сейчас этому мародеру, если что. Так у нас вот по району, по Да-да. нашему, по селу, люди собираются, ну, там, каждый из домов по очереди каждый вечер выходит, два Обносят человека, типа, хаты? ходят, смотрят, или, типа, все нормально. Пока остались Ну, типа, смотрят, или мародеры не ходят, знаешь. Ну, это да, это правильно, а то мало ли. Тут же живут бабушки, дедушки. Так на сбору тоже, тип, кто-то запостил, говорит, есть какой-то тип, ходит, звонит в квартиры, если есть люди. Он говорит, ошибся, если нет людей, он взламывает хату и играет. Сейчас ставлятся В поиски. Хмельницком Вору. по-другому делает, в Хмельницком по-другому делает. Там звонят в дверь, говорят, эвакуация, открываешь дверь, тебе баллончиком в глаза и все. Прям так? С людьми? Я нахожусь в 200-300 км от Киева. Я еду в свой родной город, дабы помочь, чем могу, как минимум. Увидеться с родными и дальше смотреть, что делать вообще. Надеюсь, моих 20к армии помогут. А Санин миллион тем более. Еще много кто из моих ребят тоже донатил. Я просто увидел айсберг, закинул. Я такой, о, рели, я же могу поддержать армию через приложение. У меня есть деньги, я могу закинуть, почему бы и нет. Запасайтесь едой, ждите в бункерах. Слышите сирену, сразу в бункер, чтобы все было вам хорошо. Всем спасибо за внимание. Слава Украине. И увидимся с вами завтра.